Засниму фидерную рыбалку. Фидеров. А, ага, Нет, тут, конечно, блин, красиво, природа вообще отдохнуть сюда приехать. А ты? Ну, с ночевкой там палатка, Блин, где? наверное, надо сюда танюхе этот показать с ночевкой. А, вот сколько людей. Блин. Ну палатку надо. Так вот в АТБ там 400 человек ну, хотя бы какие-то самые дешевые какую-то взять ну нам надо блин надо две брать чтобы ну, двойных блин чтобы малые в одной палатке были и мы в одной палатке ну, да. блин, наверное точно надо будет брать 4 дня выходных вот, наверное, сюда стартануть блин, так надо фидер приобретать без фидера тут нифига делать и можно и на кормушку что то накидали там все. Да кого нашел ловите? На парыша. Парыш. Пуфы тоже смотрю есть. Ну да, да. сейчас как-то вот сладенько. прикольно было так. такие... Ну я продал недавно платичку вытянул такие Ну так никуда. Ну, так... Не, ну подосенько до да, лящ, конечно, будет идти, ну, жор и не фига? только лящ. Даже уже через месяц, может и карась будет. Должен же карась быть, есть, есть. Я под этим, скажи, под мостом, под московским видел, там, блин, караси такие. Подхожу, ну что, есть что-нибудь, молчит, ничего не вы... такие шифрованные рыбаки. А смотрю в садку, вот такой карась, такой, блин, у нас на озере редко такие попадаются. Дебровский карась, да. Нет, природа тут на газогоне. Я так смотрю по карте, вот туда дальше, и там уже залив верблюд уходит. Вот на повороте вот там бы попробовать. Ну, вышли ну, бы сюда, он тут так и смотрел, но видосы, там типа, вроде как тут нормальный вербанит там стоял. Mm Ну, -hmm. подождем пока, мы тут вот это ждем. А он, видимо, раньше не приезжал сюда, нет? до вечера ждать пока вот. Ну что если начнет дуть, мне кажется, что подолженно. да Ну, Жерех, конечно, да, интересно. Я видел а видосы. Он, Но видосы. так, я буду Но я его, будет поймать его, конечно, интересно. Ну, а -а -а. ну он, видишь, ну, он повел. же, да? Да. Он же, же самое, это самое. А если спинет, покидает.